Артем или Алексей? Вот этот вопрос стоїть на повестке дня перед нашими зв'язними тренерами. Олександр Пономарів. Ви взагалі молоді хлопці. Але знаєте, я вам скажу одну річ, що е, якщо говорити про те, як заспівали. Заспівало об, ну, обидва як, як можуть сильно, наскільки можуть, душевно, наскільки можуть. Але е, мені більше вистачило ну, не, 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 не вистачило, а скажімо так, сподобалося те, що я відчув е, від. Артема. Можливо, тому що он старший. Тихий сумей. Леша, человек, который любит э, латиноамериканскую музыку. У вас есть огонь в глазах, есть драйв. Этого драй... Ну, это просто не ваша песня, правда, мое мнение. Но насчет Артема, это действительно ваш репертуар. И э, Тема, вы. Откуда столько жизненного опыта, столько боли, столько... Вы так это спели, мурашки по коже. Это было действительно по-настоящему здорово. Браво, Спасибо, вы артист! Все. Святослав, нужно сделать выбор. С одной стороны, Алексей, который похож на молодого Адриана Челентана. С другой стороны, Артем, который вообще на итальянца не похож, молодого или старого. Я однозначный выбор. Мне больше сподобалось, как спел Артем. Все. Спасибо. И вот сейчас Олег Скрипка, вооружившись мнением своих коллег, сделает окончательный выбор, с кем, Олег, вы отправитесь побеждать в «Голосе Краины». Артем или Алексей? Хлопцы, а, вы, а, вы прекрасные выполнители. И, ну, и это ясно, почему вы в моей команде. Потому что вы наикращие, наикращие. Вы очень хорошо спеваете. Но, Артем, а, а, ты заспевал Сьогодні гірше ніж на репетиціях не було проблем, але просто от ну хвилювання відчувалося. Олексій, навпаки, це людина, яка може зібратися, і ти заспівав це. Був найкращий твій виступ, який я бачив ну, саме саме цієї пісні. Але тобі треба е, трішечки попрацювати з вокалом. То парочку парочку нот були не точних, все ж таки. Е, залишається в моїй команді Артем. Несмотря на розовый пиджак, в этом локальном поединке победа достается Артему Кондратюку. <плодиспрофили> А, это все нормально. Нормально. все нормально. Это не самое страшное в жизни. Думаю, что что мне еще много написано в жизни. Мне не так много лет, и я думаю, что у меня все получится в дальнейшем. Спасибо большое. попробовал бы не было. Да, Да-да-да. Вот да. Давайте. Обнимайте, целуйте. Папа, всем, всем, всем. всем. А, нет. Я Спасибо. в тебе не сомневалась. Спасибо. Ты все равно. Но к, к скрипке у меня будет разрыв.